أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता तकरीबन एक माह से ज़्यादा अरसा यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक के दौरे पर रहा हूँ जिसमें जर्मनी, नॉर्वे, Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. डेनमार्क, बेल्जियम वगैरह शामिल थे। Весь прошедший месяц, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я провел в путешествии. Я был в Германии, Бельгии, Голландии и Норвегии. И каждое мгновение этого путешествия мы ощущали милость Всевышнего Аллаха. Как всегда, мы видели проявление образцов преданности, искренности и веры у мусульман Ахмади. Но по благословению Аллаха мы видели и у некоторых мусульман не Ахмади желание лучше понять ислам и желание установить дружеские отношения с общиной. Таким образом, особой милостью Всевышнего Аллаха является то, что каждый шаг общины к тому, чтобы познакомить мир с обетованным Мессией, мир ему, и с его благовестием, ведет ее к большему прогрессу и развитию, чем она прилагает для этого усилий. И от этого вера каждого мусульманина Ахмади становится еще крепче. По мирским критериям наша община небольшая, и никто бы не обращал бы на нее внимания. Но то внимание, которое мир проявляет к общине, является выполнением обещания Всевышнего Аллаха. Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, сказал: относительно нашей общины есть великие обещания Всевышнего Аллаха. И человеческим разумом невозможно понять, каким образом и какими мирскими средствами могут быть выполнены эти великие обещания. И наши противники думают, что наша община является такой же мирской общиной, как и другие общины.
И сейчас большинство мусульман и большинство богословов тоже считают нашу общину одной из мирских общин или организаций, и они оскорбляют обетованного Мессию, мир ему, называя его плохими словами, и это ранит наши сердца. Обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Я знаю, что Всевышний Аллах основал это движение, и оно развивается по Его благословению. На самом деле никакой народ не может развиваться без того, чтобы это было угодно Всевышнему Аллаху. Но если Всевышний Аллах пожелает, чтобы какой-то народ развивался, то он бывает подобен семени, посаженному в благодатную почву. И до тех пор, пока оно не начинает расти и развиваться, никто не видит признаков его развития. И таким же образом люди думают, что развитие этого народа невозможно. Таким образом, наша община является общиной Всевышнего Аллаха. И каждое мгновение мы видим помощь Всевышнего Аллаха нашей общине. Видя то, как развивается община, наши противники теряют разум и приходят в бешенство. И поэтому в настоящее время их противодействие общине достигло своего пика. И я уже говорил об этом в своих предыдущих проповедях, говорит Хазур. Как сказал обетованный Мессия, мир ему, община будет развиваться, и духовная победа ислама будет достигнута благодаря общине обетованного Мессии, мир ему. И все противодействия противников будут бесплодны. И каждый человек с доброй душой придет в лоно общины. Инша Аллах, если Аллаху будет угодно. Также, как я обычно рассказываю коротко о своих путешествиях, я расскажу о нем и сегодня. А подробности этого путешествия будут опубликованы в газете «Аль-Фазл». Но сегодня я коротко расскажу о том, как Всевышний Аллах оказывает нам свои милости. От моих визитов получает пользу не только мусульмане Ахмади, но и мусульмане не Ахмади, которые благодаря моим визитам начинают больше внимания уделять религии. И во время этих визитов я получаю возможность представлять истинную картину ислама. Некоторые политики и образованные люди думают, что Ахмади говорят о том, что ислам является религией мира и любви только для получения каких-то мирских выгод, и поэтому они представляют ислам в прекрасном виде. Но я почувствовал, что эти люди хотят от меня узнать, что такое на самом деле Ахмадият. И хотя они уже слышали это от других мусульман Ахмади, они хотят услышать это и от меня для успокоения их сердец. Таким образом, во время этих встреч с мусульманами не Ахмади, я получаю возможность удалить те сомнения об исламе, которые есть у образованных людей. И как я уже сказал на некоторых собраниях, по благословению Аллаха, Ахмадийская мусульманская община Германии прилагает большие усилия в деле призыва к Аллаху и расширения связей с людьми. И благодаря этому весть истинного ислама доходит до немцев, и они узнают об Ахмадияте. Во время этого визита
молодежь общины организовала мою встречу с 2 преподавателями Франкфуртского университета. По благословению Аллаха, я вижу в молодежи общины Германии стремление к большему приложению усилий в деле призыва к Аллаху и расширению связей и контактов. И сейчас я расскажу о некоторых встречах, которые состоялись во время моего визита, говорит Хазур. Эти 2 преподавателя из Франкфуртского университета, Перри Хекер и Эфис Флип, закончили аспирантуру и преподают исламские дисциплины. Они хорошо знают арабский язык и имеют хорошие знания об исламе. Один из них специалист по турецкому языку, и его специализация — история ислама. И мы с ним поговорили об истории ислама, и я сказал ему, что европейские историки должны читать книги не только европейских, но и арабских историков в оригинале на арабском языке. И им надо изучать хадисы. И я сказал им, что есть книга о жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которую написал Хазрат Мирза Башир Ахмад. И часть этой книги уже переведена на немецкий язык. И когда вы ее прочитаете, вы увидите, как прекрасно в этой книге описана жизнь святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И в ней даны ответы на многие обвинения, выдвинутые против него. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы смогли перевести оставшуюся часть этой книги. Это очень хорошая книга, и прочитавший ее человек не только узнает о жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, но и получит ответы на обвинения, выдвигаемые против святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И я сказал общине Германии, чтобы они передали в библиотеку университета все книги о жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, переведенный на английский, и 5-томник комментариев к священному Корану. И, иншаллах, они получат эти книги. И я им сказал, что им надо смотреть наш спутниковый канал MTA, и многие люди с чистыми душами узнают истину об исламе. Они спросили меня, как к вам относится университет Аль-Азхар в Египте, и рассказывали ли вы им об Ахмадияте. Я им сказал, что у нас были дискуссии с ними, и Шариф Оде Сахиб специально для них написал книгу и отправил ее им. Но по причине того, что сердца их жестоки, они не приняли истину Ахмадията. Но у людей с чистой душой, после прочтения этих книг, сердца открываются истине. Эта беседа продолжалась довольно долго, и у них сложились хорошие представления об общине. Недалеко от Франкфурта, в 70 или 150 километрах от него, я имел возможность положить первый камень в основание мечети. И во время одной из церемоний закладки первого камня в основании мечети присутствовал представитель мэра, и он тоже выступил. Невежественные представления об исламе были не только в прошлом, но присутствуют они и у некоторых образованных людей в Европе и в наше время. Так, после своего выступления
этот представитель мэра спросил меня: «Я слышал, что смотреть и читать Коран не мусульманам является преступлением». Я ему ответил: «Кто вам это сказал? Только что вы слышали аяты священного Корана и их перевод. Всевышний Аллах сказал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является пророком для всех людей, и священный Коран является милосердием и исцелением для каждого человека с чистой душой. Поэтому то, что вы слышали о Коране, неправда. Мы дадим вам перевод священного Корана на немецкий язык. Читайте его, пожалуйста. Некоторые общины дают такие неверные представления о священном Коране, и мусульмане Ахмади мешают им. Недавно в Индии, в городе Дели, мусульмане Ахмади организовали выставку священного Корана. И на ней были развешаны изречения о священном Коране многих известных людей. И на нее пришли образованные люди-индуисты, сикхи, христиане и образованные мусульмане. Выставка должна была продолжаться 3 дня. Но первые 2 дня так называемые исламские богословы подняли такой шум и оказывали давление на государственные органы, что они испугались смуты и беспорядков и попросили общину свернуть эту выставку. Хотя многие известные газеты похвалили эту выставку и написали, что благодаря ей многие люди узнали мудрость учения священного Корана. Некоторые мусульмане сказали: «Мы впервые узнали, что учение ислама настолько красиво и прекрасно». Но другие мусульмане всегда ставят препятствия на пути распространения истины. У этих мусульман есть странные представления. Когда я просматривал свою корреспонденцию, говорит Хазур, я прочитал в одном письме одного мусульманина Ахмади следующее. Я зашел к своему другу мусульманину не Ахмади, чтобы выразить ему свои соболезнования в связи со смертью близкого ему человека. И там один человек сказал мне, что он слышал, что когда человека принимают в Ахмадият, то его закрывают в комнате, в которой стоит тяжелый шкаф, на котором лежит Коран, и если он сможет раскачать этот шкаф так, чтобы с него упал Коран, то он становится настоящим Ахмади. Что мы можем сделать против распространения подобного рода ложных слухов, кроме того, чтобы молиться о том, чтобы Аллах вразумил этих людей? Эти так называемые богословы сделали людей такими, что они полностью утратили способность размышлять. Как вы уже увидели по МТА, недавно я участвовал в собраниях молодежной, женской и детской организации Ахмадийской мусульманской общины Германии. И благодаря моему участию в этих собраниях Всевышний Аллах вложил свое благословение в эти собрания. На детском собрании я дал им несколько советов, и многие дети уже написали мне, что они будут действовать в соответствии с моими советами и попросили молиться за них. И некоторые примеры этого я уже приводил в своих проповедях. Так, те дети, которые много времени проводят в играх, перед телевизором или интернетом, или много разговаривают по телефону, пообещали, что они бросят эти пустые привычки. Самое главное — соблюдать во всем золотую середину. И наши дети, и наша молодежь должны знать, что даже в дозволенном надо соблюдать золотую середину. А что касается запретного, то к этому не надо даже приближаться. И если в наших детях и молодежи будет этот дух, то их будущее будет надежно защищено.
и вся община в целом будет духовно развиваться и прогрессировать. Также положительно отреагировала на мои советы и молодежь общины. Пусть Всевышний Аллах даст им возможность всегда действовать в соответствии с этими советами, и да наградит Он их за это, что они сразу ответили «Лаббейк», слушаем и повинуемся на мои советы и пожелания. Также очень хорошее собрание прошло у женщин Ахмади в Германии. Но на одну вещь я хочу обратить внимание всех женских организаций общины. Одна женщина написала мне: «В главном зале, в котором вы делали выступление, была прекрасная атмосфера. Но в зале с детьми было очень шумно. И в то время, как дети шумели, их матери общались друг с другом. Эти женщины, сидящие с детьми, должны сами внимательно слушать выступление и объяснять детям, что нужно вести себя тихо и внимательно слушать. Этот зал предоставлен им не для того, чтобы они, сидя в нем, шумели и общались между собой. В будущем так не делайте. И организаторы тоже должны обратить на это внимание». Во Франкфурте прошли и другие мероприятия во время моего почти двухнедельного пребывания там. Подробности этого будут опубликованы. После этого, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я отправился в Норвегию, и, как вы уже знаете, там я участвовал в церемонии открытия мечети Наср. Это очень большая мечеть, и я уверен, что это самая большая мечеть, находящаяся в Северной Европе. И самая большая мечеть в Европе после мечети Байтуль-Футух. Община Норвегии небольшая, но когда мы смотрим на эту мечеть, мы думаем, что община очень большая и богатая. Но оба этих представления неверны. Община в Норвегии маленькая, и люди небогатые. Но когда они осознали свои обязанности, они построили эту мечеть. Во время 4-го халифа была куплена земля, и хотели построить большой зал для совершения коллективных молитв. Но затем проект был изменен, и центр им помог, выделив от 400 до 500 тысяч фунтов стерлингов. И затем им было сказано, что вы должны достроить мечеть собственными силами, и в 2003 году я также обратил их внимание на это. Но у них возникали то одни, то другие проблемы. Я им сказал: если вы не в состоянии построить мечеть по этому проекту, то постройте маленькую мечеть в другом месте. И община Норвегии начала думать, что надо продать эту землю, но некоторые люди говорили, что не надо продавать эту землю. И в конце концов решили, что этот участок земли расположен в очень важном месте рядом с дорогой, ведущей в аэропорт, и на возвышении. Поэтому ее не надо продавать. Когда в 2005 году я был в Норвегии, и я проводил пятничную молитву в зале, который был арендован недалеко от этого места, я обратил их внимание на то, что в Норвегии будет построено много мечетей, и Всевышним Аллахом предопределено, что община будет развиваться. Но когда ваши потомки будут проходить мимо этого места, и они будут думать, что наши предки получили возможность построить мечеть на этом красивом месте, но они потеряли эту землю. Бойтесь Аллаха и доведите до конца свои намерения и достройте эту мечеть. Примерно эти слова я им сказал. И я им сказал: покажите хорошие примеры своим потомкам и заслужите их молитвы своими делами. नमाज के लिए जो हॉल वहाँ दिया गया जुमे के लिए, वो भी इस प्लॉट के बिल्कुल साथ था.
И красота общины обетованного Мессии, мир ему, в том, что когда ее члены слушают советы халифа времени, то они стремятся выполнять их, и у них появляется энтузиазм. Поэтому обетованный Мессия, мир ему, сказал: преданность и искренность общины иногда вызывает у меня удивление. И после того, как община Норвегии услышала мои наставления, и они проявили образцы высокой жертвенности. И об этом я подробно рассказал в одной из своих пятничных проповедей. В общей сложности они пожертвовали около 100 миллионов норвежских крон. В переводе на английские фунты это более 12 миллионов фунтов. Как я уже сказал, они не богатые люди. Но после того, как я им сказал, что они должны установить образцы жертвенности для последующих поколений, то у них появился такой энтузиазм, который не был временным. А если бы он был бы временным, то они уже через год устали бы. Было время, когда они писали мне, что какие-то местные органы власти мешают им, но после того, как я обратил их внимание на важность этого дела, они с новой взялись за эту работу. И по прошествии 5-6 лет пожертвований они построили эту мечеть. Их всего 800 или 900 человек. ये तकरीबन 12 मिलियन पाउंड बनता है. 12 लाख नहीं, 12 मिलियन पाउंड, इससे ऊपर बनती है रकम. और ये जैसा कि मैंने कहा, लोग कोई गैर मामूली अमीर लोग नहीं हैं, लेकिन जब इनको तवज्जो दिलाई गई, उनको ये बावर करवाया गया कि आइंदा नस्लों के लिए क्या नमूना छोड़ कर जाने लगे हो, तो सिर्फ वक्ती जज्बा नहीं, वक्ती गैरत नहीं आई उन्हें, बल्कि वो नेकी की राह उभरी जो एक अहमदी में हर वक्त मौजूद रहती है. अगर वक्ती जोश होता तो 1 साल के बाद थक कर बैठ जाते हैं. गो ऐसे मौके आए कि इंसामिया ने परेशान होकर मुझे फिर लिखना शुरू कर दिया, लेकिन फिर तो जो दिलाने पर फिर जुट जाते थे. आखिर 5 साल या 6 साल की कुर्बानी के बाद ये सबसे बड़ी मस्जिद जो है वहाँ सिर्फ 800-900 अफराद की जमात है, उन्होंने बना ली. एयरपोर्ट से शहर को आते हुए, जैसा कि मैंने कहा, एक खूबसूरत नज़ारा पेश करती है. वज़ीर आज़म ने भी वहाँ का... Эта мечеть расположена рядом с дорогой, ведущей в аэропорт, и она очень красива. И премьер-министр Норвегии сказал, что эта мечеть украшает эту дорогу. Около 80 или 90 тысяч машин ежедневно проезжает рядом с этой мечетью. Говорят, что если человек один раз попробовал какую-то вещь, то он начинает прилагать все свои усилия для того, чтобы еще раз получить эту вещь. И это произошло с общиной Норвегии. Они почти 10 лет называли различные причины, по которым мечеть не может быть построена. Но теперь, после того, как с помощью Аллаха они построили эту мечеть, они говорят, что они хотят построить также мечеть в городе Кристиансанд, который находится неподалеку. И на ее строительство предстоят большие расходы. Сейчас в Норвегии все очень дорого, и я им сказал: вы только что закончили строительство этой мечети. Как вы можете начать строительство новой мечети? Но их руководители с полной уверенностью сказали: мы можем построить эту мечеть с помощью Аллаха. И такой энтузиазм бывает у мусульманина Ахмади. Когда он намеревается что-то сделать, то никакие препятствия не могут остановить его. И это не заслуга одного или нескольких людей, а милость Всевышнего Аллаха к общине. Он поворачивает сердца людей. И это является доказательством выполнения обещания Всевышнего Аллаха обетованному Мессии, мир ему.
Всевышний Аллах сказал обетованному Мессии мир ему: «Тебе будут помогать те люди, которые будут получать откровение с небес». И когда у этих людей были хорошие намерения, и они молили Всевышнему Аллаху, то Он раскрыл их сердца, и они в любое время были готовы помогать обетованному Мессии мир ему. Для продолжения миссии обетованного Мессии мир ему и для выполнения желания обетованного Мессии мир ему о том, что для знакомства людей с исламом надо строить мечети, но оживлять эти мечети надо в соответствии с прекрасным учением ислама, и мир, видя эту красоту ислама, будет изумлен. И таким образом, когда члены общины стремятся улучшить свое духовное состояние, то Всевышний Аллах всегда помогает им. В ходе нынешнего своего визита, говорит Хазур, я встречался со многими людьми, искренность и преданность которых еще больше возросла. Да увеличит Всевышний Аллах их в искренности и преданности. Да увеличит Он их в искренности и преданности каждого мусульманина Ахмади. इस्लाम इस तरह खूबसूरत रंग में मुतारफ़ होता है कि दुनिया इसकी खूबसूरती देखकर दंग रह जाती है। बस अफराद जमात ने नेक काम के लिए अपनी हालतों को बदलने की कोशिश की तो अल्लाह ताला ने भी गैर मामूली वुसअत हौसला और तौफीक में वुसअत अता फरमा दी और फरमा रहा है दुनिया में और जगहों पर भी। इस मर्तबा तो दौरे के दौरान मुझे पहले से बहुत Норвегия тоже принадлежит к числу тех стран, в которых нужно больше уделять внимание к духовному воспитанию, потому что в этой стране люди более склонны к мирским делам, чем к духовным. И когда я увещевал членов общины Норвегии, то я видел в глазах мужчин, женщин и детей стыд. И в то же время я видел в их глазах решимость избавиться от своих слабостей и недостатков. Особенно сильную решимость я видел в Аквинино, детях, которых родители посвятили служению общины еще до их рождения. И когда я во время встречи с ними перечислил им их обязанности, то они обещали, что они исправят и улучшат свое духовное состояние. И они выражали свой стыд от того, что они не носили хиджаб должным образом, и обещали, что они станут в этом примером для других. Да поможет им в этом Всевышний Аллах. Да поможет Всевышний Аллах каждому мальчику и каждой девочке, родители которых посвятили их служению общине, еще до их рождения, в том, чтобы они стали примером для других. Потому что если мы сможем воспитать своих женщин и девочек, то это является гарантией того, что последующие поколения будут воспитаны должным образом, и Аллах тоже благословляет это. И таким образом я увидел те перемены, которые произошли в общине Норвегии. В Норвегии тоже прошло несколько мероприятий, о некоторых из которых я сейчас расскажу. И прежде всего я хочу выразить свою благодарность правительству Норвегии за прекрасно организованную систему безопасности, потому что в июле в этой стране был террористический акт, и были сообщения о необходимости соблюдать безопасность. Поэтому в мечети и со мной постоянно находилась служба безопасности. Да вознаградит их за это Всевышний Аллах. Один член парламента Норвегии организовал встречу с 4 или 5 членами парламента Норвегии. И это мероприятие прошло очень хорошо. Я встречался со спикером парламента по фамилии Андерсон и получил возможность познакомить его с общиной, рассказать ему о цели прихода обетованного Мессии мир ему
и пророчествах святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о приходе обетованного Мессии, мир ему, и многие другие вопросы. Он спросил меня о том, какое отличие между вами и шиитами. И я подробно ответил на все его вопросы. У меня брали интервью многие представители многих средств массовой информации, газет, радиостанций и телевизионных каналов. Норвегия – маленькая страна. Общая численность населения – 5 миллионов человек. У меня взял интервью корреспондент газеты, тираж которой 350 тысяч экземпляров. Он спрашивал о целях строительства мечети, обучении ислама и целях общины. И это интервью было полностью опубликовано в этой газете, передано по радио и показано по телевидению. Он также спросил, какие у вас отношения между вами, халифом времени и общиной, и какая цель вашего визита сюда? И я, говорит Хазур, подробно ответил на все их вопросы. И после встречи со мной они те же самые вопросы задали членам общины. И на них произвело очень хорошее впечатление то, с какой радостью и восторгом говорили о моем визите члены общины. И на них произвело хорошее впечатление то, что халиф общины и вся община стали одним единым целым. Они задавали мне также вопросы о мусульманах не Ахмади, что они говорят о нас и что мы отвечаем на это. Почему они не разрешают нам называть мечеть мечетью, и почему они не считают нас мусульманами. Мои подробные ответы на все эти вопросы будут опубликованы. और फिर जो अफराद जमात का अपना एक जज्बाती ताल्लुक़ होता है, जब वो बयान करते थे उससे और मुतासर होते थे वो कि किस तरह एक जमात है जिसमें खिलाफत और जमात का वजूद एक बने हुए हैं. बहरहाल बाकी तो मुसलमानों के हवाले से बातें होती रहीं, मुसलमान क्या कहते हैं और आप क्या कहते हैं, आपको मस्जिद क्यों नहीं कहने देते और आपको मुसलमान क्यों नहीं समझते. तो ये तो तफसीली बातें ये रिपोर्ट्स में आ जाएंगी. На церемонию открытия первой мечети в Норвегии пришло около 120 гостей. И среди них было 11 членов парламента, и среди них была министр обороны Норвегии, которая пришла в качестве представителя премьер-министра страны, и она зачитала его обращение. Мы с ней подробно поговорили об общине, и она сказала, что она ощущает боль в связи с событиями в Лахоре, нападение террористов на 2 ахмадийской мечети. Я ей сказал, что когда в Норвегии произошел террористический акт, я тоже написал письмо с выражением соболезнований родным и близким, и написал также о том, что очень сильно ощущаем вашу боль. Потому что мусульмане на Ахмади тоже становятся жертвами терактов. И я подробно рассказал ей о служении общины человечеству в области гуманитарной помощи, образования и медицины. И она очень удивилась этому и сказала, что не знала, что есть такие мусульманские организации, которые занимаются этим. Она сказала, что я должна была уехать в 19:45 часов, но выступления людей передо мной затянулись, и мне было дано слово только в 19:45 часов, и я спокойно выступила.
Люди в Скандинавии не привыкли слушать длинные выступления, длиннее 30 или 35 минут. Но мой доклад продолжался 50 минут, говорит Хазур. И она спокойно выслушала его. Я извинился перед ней, но она сказала мне, я поняла, что сегодня я правильно распорядилась своим временем. Затем она поела вместе с нами, ужин закончился в 20-30 часов, и хотя она хотела уехать в 19:45 часов, она осталась, чтобы пообщаться с нами. В этой беседе я сказал ей, что мечети строятся для того, чтобы поклоняться Всевышнему Аллаху. И если человек придет в мечеть для поклонения одному единому Богу, то такой человек не только не может совершать террористические акты, но даже не может быть участником никаких смут. В скандинавских странах есть несколько групп людей, которые постоянно выдвигают обвинения в адрес святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и учение священного Корана. Поэтому мне хотелось подробно рассказать ей об этом, и она внимательно выслушала меня. Я сказал ей, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, очень сильно желал мира, и он проводил все ночи в молитвах Всевышнему Аллаху, прося его указать людям правильный путь, чтобы они узнали своего Создателя. И я сказал ей, что если бы у святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было бы намерение завладеть миром, то он не вставал бы каждую ночь для того, чтобы молиться о том, чтобы люди получили гарантию мира не только в этом мире, но и в будущей жизни. И все это было очень хорошим мероприятием по донесению до людей света учения священного Корана и фактов из жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В церемонии открытия мечети принял также участие член руководства правящей партии Швеции, и он тоже поделился своими впечатлениями и сказал, что он был на одном из наших ежегодных собраний в Великобритании, и оно произвело на него очень хорошее впечатление, и только Ахмадийская община является той общиной, которая представляет истинный ислам, и она не несет никакой опасности и является знаменосцем мира. Однажды мне сказали, что бывший премьер-министр Норвегии хотел прийти и посмотреть нашу мечеть и поговорить со мной, говорит Хазур. Он сейчас является руководителем организации Human Rights, организации по соблюдению прав человека в Норвегии. Мы с ним встречались, и я подробно рассказал ему о том, в каких областях община служит человечеству, и о том, что происходит с общиной в мире. На веб-сайте World Architecture, мировая архитектура, была размещена фотография нашей мечети в Норвегии и информация об этой мечети, и благодаря этому о ней узнал весь мир. Этот веб-сайт ежемесячно посещает 11 миллионов человек. Этот веб-сайт еженедельно рассылает информационные письма своим почетным членам, и в этот раз они прислали краткую информацию об этой мечети и назвали ее самой большой мечетью в Северной Европе и написали, что для открытия этой мечети приехал и духовный глава. И эта мечеть является символом мира. World Architecture News अखबार ऑनलाइन है. इसको महाना तकरीबन 10 या 11 मिलियन लोग विजिट करते हैं और इनका हफ्ते रोज़ा एक न्यूज़लेटर भी है जिसको 147. Таким образом, кроме знакомства с мечетью, мир познакомился с исламом. Еще один веб-сайт, Syscom Media, тоже разместил очень подробную информацию об открытии мечети, об Ахмадияте, об учении ислама. И они написали, что министр обороны Норвегии сказала,
что основную роль в развитии Норвегии играет религия. Поэтому нам надо раскрыть свои сердца для всех, и нам надо объединить все силы для развития страны, что мы и видим сегодня здесь. Это было на церемонии открытия мечетей. И хотя это не мой храм, но я ощущаю здесь радость. И они разместили на этом сайте, говорит Хазур, мои соболезнования в связи с терактом, произошедшим в Норвегии. Затем, после Норвегии, я вернулся в Германию и находился в Гамбурге, и 2 члена парламента пришли на встречу со мной, сказал Хазур. Они занимают важное место в парламенте и работают в организации по соблюдению прав человека. Я рассказал им о исламском понимании прав человека и задал им несколько вопросов, но они сказали, что не готовы ответить на эти вопросы. Я рассказал им о том, как можно установить мир в мире и что говорит об этом Священный Коран. И после этой встречи, когда они встретились с мусульманами Ахмадей, которые пригласили на эту встречу, они сказали им обо мне, говорит Хазур, что я дал им новое направление для размышлений. И мы будем размышлять теперь и в этом направлении, и будем использовать новые методы для установления мира. Я им подробно рассказал о том, что сильные державы мира, разглагольствующие о мире, распространяют оружие по миру, но таким образом установление мира невозможно. Я сказал им, во имя мира вы притесняете людей, и в качестве примера я привел им Ливию. И я сказал им, что учение Священного Корана говорит, что после того, как установился мир, вы должны вернуться обратно в свои страны и не оставаться там для извлечения собственной прибыли. И таково прекрасное учение ислама. Если вы будете поступать согласно этому учению, то в мире будет мир. А если не будете, то мира не будет. Они сказали, что они все поняли и донесут эти мысли до своих руководителей. Затем, после посещения Гамбурга, мы на 1 день поехали в город Накско. В этом городе живет наша община, состоящая из бывших жителей Боснии и Албании. В ней 100 человек, и у них было большое желание, чтобы я к ним приехал. Это очень искренние Ахмади, и они получили большую пользу от встречи со мной. Они получили ответы на некоторые вопросы относительно воспитания. И они проявляли такую преданность и искренность, что я был очень сильно удивлен. Хотя до этого они ни разу не видели меня и не встречались со мной. Я встречался с молодежью и детьми этой общины, и они тоже получили большую пользу от этой встречи. Мы переночевали в этом городе. Недавно у них появился центр, в котором они читают коллективные молитвы и называют его своей мечетью. Туда навстречу со мной приехал представитель мэра и еще несколько образованных людей, и я и сказал им, что если вы дадите нам землю, то мы построим мечеть. Представитель мэра сказал, что у нас нет сейчас никаких оснований для того, чтобы отказывать вам в выделении участка земли для строительства мечети, потому что мы поняли, что вы являетесь мирной общиной. Несколько месяцев назад, когда было куплено здание, в котором сейчас находится центр этой общины, и там читается коллективный намаз, туда пришли противники ислама, и они расписали это здание надписями и бросали в него грязь. Но местные власти и представители полиции остановили это. И по благословению Аллаха, весть Ахмадията, истинного ислама,
доходит до людей, и образованные люди понимают, что Ахмадият, который представляет истинный ислам, является мирным исламом. И благодаря тому, что о моих визитах пишут газеты, то многие люди тоже узнают о вести ислама, и это приносит большую пользу. का नुमाइंदा डिप्टी मेयर थे और कुछ और पढ़े लिखे लोग आए थे उनसे मुलाकात के लिए। तो वहाँ मैंने कहा कि हमें बाकायदा अगर मस्जिद के लिए जगह मिल जाए तो हम मस्जिद बनाएंगे। तो उस पर उन्होंने वादा तो किया है कि इंशाअल्लाह ताला मेयर ने कोई वजह नहीं कि जगह ना मिले, हम मस्जिद बनाएंगे, क्योंकि हमें अब पता लग गया है कि जमात एक पुरअमन जमात है। यही शहर है जिसमें कुछ अर्सा पहले, चंद महीने पहले, हमारी जो सेंटर बनाया गया है, मस्जिद की शक्ल दी गई है, इसमें वहाँ के मुकामी लोगों ने जो इस्लाम के ख़िलाफ़ हैं आके कुछ पेंट वगैरह किए, कुछ गंद वगैरह फेंका, लेकिन बहरहाल मुकामी इंतज़ामिया और पुलिस ने काफ़ी साथ दिया। तो दुश्मनी तो वहाँ है, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह ताला के फजल से अहमदियत का पैगाम जो है, इस्लाम का पैगाम जो है, वो पहुँच रहा है और पढ़े लिखे तबका को एहसास पैदा हो रहा है कि अहमदियत इस्लाम की वो तस्वीर पेश करती है जो हकीकी इस्लाम है और पुरअमन इस्लाम है, और इसका बड़ा फ़ायदा होता है। और दौरों के दौरान जब अखबारात भी खबरें शायद। На обратном пути в городе Мурсал, в Бельгии, я положил первый камень в основании мечети, которую назвали Байтуль-Маджиб. Я надеюсь, что она будет построена быстрее, чем за 1 год. Это будет первая мечеть в Бельгии, и она будет очень красивая. Иншаллах. На это мероприятие пришли несколько членов парламента, и мэр этого города по фамилии Делбекс, и все они очень хорошо высказывались об общине и похвалили учение общины. А мэр сказал: дайте мне свои фотографии и видеозапись этой церемонии, чтобы он показал жителям своего района и главе местного совета, чтобы они узнали о мирном и прекрасной вести Ахмадийской общины. И он скажет жителям, что в их районе должна быть эта прекрасная мечеть. Он сказал, что хочет выложить мое выступление, говорит Хазур, на своем официальном веб-сайте. Фуад Хайдар Сахиб, мусульманин и Ахмади, член парламента Марокко, сказал, что у него сложилось очень хорошее представление об общине, и сказал, что он донесет мое мнение, сказал Хазур, до своих друзей и коллег, и мусульманам, и не мусульманам, и он передаст им весть Ахмадията о мире. И он пригласил на этой неделе к себе нашего миссионера. Мы уже встречались раньше с этим человеком. У него очень чистая душа, и он очень смелый человек, и он хорошо относится к нашей общине и может смело выражать свое мнение. По благословению Аллаха о моих визитах пишут газеты. На них обращают внимание политики и образованные люди, и эти визиты приносят очень большую пользу. Мы лишь прилагаем усилия, но благие плоды дарует Всевышний Аллах. Пусть Он дарует нам много благих плодов. या दूसरे मज़हब वाले हों, सबको और इसी तरह अपने हल्का अहबाब में शामिल दूसरे अफराद को ज़रूर पहुँचाएँगे। बल्कि उन्होंने हमारे मुबल्लिग को कहा कि इस हफ्ते में मुझे मिलें आके। पहले भी मुझे एक दो मिल चुके हैं, बड़े अच्छे। Мэр города Мурсал в Бельгии, где прошла церемония закладки первого камня в основании первой ахмадийской мечети в Бельгии, сказал, что он очень рад, что присутствовал на этой церемонии, и он сказал, что сегодня в их город должен приехать министр по делам молодежи Паскал Смет. Но он подумал, что его присутствие на этой церемонии важнее, и поэтому
он находится сейчас среди нас. Да вознаградит его за это Аллах. इलाके के मेयर भी वहाँ आए हुए थे, उन्होंने कहा कि इस तकरीब में शामिल होकर बेहद खुशी हुई. Заместитель мэра этого района сказал, что он оказал помощь в выделении земли для строительства этой мечети. И после того, как он услышал выступление духовного главы общины, он с полной убежденностью может сказать, что решение о выделении земли для строительства этой мечети было правильным. И он был очень рад услышать, что эта мечеть не просто мечеть, она является для жителей этого района символом мира и любви. Пусть Всевышний Аллах сделает мое путешествие, говорит Хазур, благословенным во всех аспектах, и он уже благословил его. В Бельгии тоже есть противники ислама, и они развесили плакаты, что мечеть не должна быть построена в этом районе, и даже 2 дня назад они проводили митинг. Этот митинг состоялся в четверг, а в субботу я положил первый камень в основании мечети. В этом митинге участвовало очень мало людей, и Всевышний Аллах сам сделал так, что состояние страха людей изменилось на состояние спокойствия. И все это по милости Всевышнего Аллаха. बरकत हुआ, अल्लाह ताला ने बड़ी बरकत डाली. बेल्जियम में एक तबका इस्लाम के ख़िलाफ़ जो है, उन्होंने कुछ दिन पहले शदीद इश्तिहारबाजी की थी इलाके में कि ये मस्जिद को नहीं बनने देना चाहिए, और फिर एक जुलूस की तारीख मुकर्रर की. लेकिन उनके जुलूस में उस दिन 2 दिन पहले जुलूस निकाला था, हफ्ते को बुनियाद रखी गई, जुमेरात को जुलूस था. तो कोई मामूली तादाद चंद लोगों की उसमें शामिल हुई और किसी ने तवज्जो नहीं दी. तो अल्लाह ताला ने ऐसा माहौल को फेरा है कि बिल्कुल जो इनको फ़िक्र थी वहाँ की इंतज़ामिया को, उसको बिल्कुल गायब हो गई. Обетованный Мессия, мир ему, сказал, «Все наши усилия подобны детской игре. Мы не можем извлечь ту нечистоту из сердец людей, которая сейчас распространилась в мире. И мы не можем вложить в них любовь к Богу, и мы не можем создать между ними любовь друг к другу, благодаря которой они станут единым целым. Все это может сделать только Всевышний Аллах. Поэтому Всевышний Аллах в Священном Коране, обращаясь к пророку Мухаммаду, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, «И соединил Он сердца их любовью». Если бы ты истратил все, что есть на земле, не смог бы ты соединить сердца их, но Аллах соединил их. Воистину, Он всемогущий, мудрый. Сура Аль-Анфаль, аят 64. И тот Всевышний Аллах, который делал это раньше, может сделать это и сейчас, и в будущем тоже. Все упование только на Него, и Он вдохнет дух Своей милости в то дело, которое угодно Ему. Подобно тому, как садовник поливает свой сад, чтобы он рос и цвел, таким же образом Всевышний Аллах дарует развитие и жизнь движением Своих посланников. А те общины, которые создаются усилиями человека, через некоторое время распадаются подобно тому, как община Бархаму Самадж очень быстро развивалась несколько дней, но затем она остановилась в своем развитии и потом постепенно исчезла совсем. Это произошло потому, что в основе ее лежали замыслы человека. Таким образом, Ахмадийская мусульманская община является общиной Всевышнего Аллаха, и она будет развиваться в соответствии с предопределением Всевышнего Аллаха. И пусть Аллах даст нам
прилагающим свои скромные усилия, возможность стать участниками этого дела и стать получателями его наград. И пусть Всевышний Аллах благословит наши усилия и дарует нам развитие. После пятничной молитвы мы прочитаем поминальную молитву по уважаемой Хуршиде Бегам Сахибе, жене уважаемого Чодри Гулама Кадар Сахиба Кхева Баджва из округа Сиалхот. Она умерла 4 октября. Инна лилляхи ва инна иляхи роджиун. Она долгое время была руководителем местной женской организации. Она регулярно читала молитву Тахаджуд, пятикратную молитву, держала пост, регулярно читала священный Коран и научила своих детей читать намаз и священный Коран. Она была мусия, завещала часть своего имущества на нужды общины. Один из ее сыновей по имени Мухаммад Игбал Сахиб является нашим миссионером в Мадагаскаре, и он не смог присутствовать в ее похоронах. Сейчас мы прочитаем поминальную молитву по ней. Да возвысит ее Всевышний Аллах степенями в раю. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر